Вот и наступил этот день, один из самых красивых и волнительных дней вашей жизни. Потому что сегодня соединяются ваши сердца и ваши судьбы. Вы делаете важный, ответственный шаг. Берете на себя новые, высокие обязанности. Друг перед другом, перед вашими близкими, родными, друзьями, а также перед будущим ваших детей. Мы часто задаемся вопросом, что же такое любовь? Так ведь и писать ее нельзя. Любовь можно только почувствовать. Именно она соединяет сердца людей, их мысли, желания и позволяет научиться самому главному — жить для счастья любимого человека. Один мудрец почему-то сказал о том, что нет пути к счастью. Да потому что счастье, дорогие, это и есть путь. Ведь делать друг друга счастливыми на самом деле просто. Для этого всего лишь нужно свое собственное счастье найти в счастье любимого человека. Почаще вспоминайте об этом, о той ответственности и труде возлюбить ближнего, как самого себя. Ведь вы встретились здесь не для того, чтобы как-то изменить друг друга, а для того, чтобы помочь друг другу стать лучше, значительнее и, конечно, счастливее в этом мире. I know you could see I was lost in you. В день торжества и шага к жизни хочу напутствие свое вам передать. Запомните, что может ранить словом, но слово может также исцелять. Порой простая белая ромашка умеет настроение поднять. И незачем тащить обид вчерашних, печальный шлейф. Учитесь же прощать. Решения вместе принимать умеете, хоть это будет просто не всегда. Друг друга берегите, не жалейте, цените, главное, все прочее – вода. Доверие – вот ласковое море, хочу, чтобы в нем купаться довелось. Порою истина родиться может в споре, но дай вам Бог, чтобы не дошло до слез. Пусть будет и достаток, и здоровье. Детишек смех пусть в доме зазвенит. Жена проснется, а у изголовья подарочек в коробочке лежит. Или разбудит мужа запах сладкий любимых блюд и сладких пирожков. И на хозяйку он, взглянув украдкой, придет поцеловать ее без слов. Желаю, чтоб родных не забывали. Мы вам всегда готовы помогать, как вы родителей по жизни уважали. Так вас и дети будут уважать. Как мать, я от души вас поздравляю. Все, что искали, найдено уже. Пускай любовь дорогу освещает. Пусть будет мир и счастье на душе. Никита, является ли ваше желание взять Екатерину в жены взаимным, добровольным и искренним? Прошу ответить вас. Екатерина, ваш ответ. Когда я тебя встретил, в моей жизни все стало по-другому. Теперь я знаю, ради чего живу и чего хочу. И я очень рад, что мне есть о ком заботиться. С тех самых пор я понял, что всегда буду рядом с тобой, всегда буду тебя любить. Я готов пройти с тобой через всю жизнь, доверяя свои чувства, делясь с тобой самым сокровенным. Ты делаешь меня лучше, добрее, сильнее. Хочу пообещать, что бы ни случилось,
быть верным и честным с тобой, любить и уважать тебя, помогать тебе во всем, быть достойным отцом для наших будущих. Спасибо, любимая, что стала частью моей жизни. Я очень сильно тебя люблю. Дорогие мои внучаты, здоровья вам, крепкой любви до самого-самого последнего вздоха. Поздравляем вас от всей души, желаем здоровья, счастья, успехов в жизни, чтобы вы все, что хотели, что наметили в своей жизни, все у вас исполнилось. И, конечно, очень желаем, чтобы у вас были умные, хорошие дети. Мой любимый и родной, в день, когда мы с тобой встретились, я даже не подозревала, что эта жизнь так меня изменит, что я стану самой счастливой. Я очень сильно тебя люблю. Ты изменил меня, сделал меня сильнее, смелее. Ты поддерживаешь меня, ты моя поддержка, опора в любой ситуации. Я это очень ценю и всегда буду ценить. Я обещаю сделать все, что от меня зависит, для сохранения мира и любви в нашей семье. Обещаю всегда сопровождать тебя по жизни, быть лучшей мамой для наших детей, создавать в нашем доме уют. Обещаю всегда разделять с тобой свои мечты и желания, печали и радости. И пусть нам с тобой сопутствует только удача. Я очень рада, что ты есть в моей жизни. Я очень сильно тебя люблю. Желаю вам идти вместе, смотря друг на друга, друг друга поддерживать, любить, беречь, крепкой и долгой взаимной любви, взаимопонимания, любите, уважайте друг друга. Диета к вам и долгих-долгих лет совместной жизни. Запомните этот день, ведь сегодня 7 июля 2017 года. В полном соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации я с большой радостью объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга! Отныне эта семья носит общую фамилию – Лукины. Я хочу вам пожелать пронести ваши теплые, настоящие, искренние отношения через всю вашу жизнь, быть опорой друг другу, помогать, понимать. Что бы ни случилось и как бы ни происходило, самое главное – спать, чтобы ложились вместе с ними. От всей души хотим поздравить вот с этим днем вас, то есть хотим пожелать вам чистого неба над головой, чтобы у вас всегда было счастье, чтобы вы поддерживали, главное, друг друга, чтобы понимали друг друга, и светлого вам пути, светлой вам дороги в дальнейшую жизнь. Счастья вам, радости в жизни. В жизни не все бывает так просто, бывают и сложности. Поэтому, чтобы это вот как фильм был «Доживем до понедельника», там парнишка писал сочинение и написал: «Счастье – это когда тебя понимают». Поэтому я желаю, чтобы вы всю жизнь понимали друг друга. Ну, и чтобы в жизни вам сопутствовала удача. Дорогие друзья, победил мальчик со счетом 5-3. Примерно ваши аплодисменты, пацан! Ты всегда делилась своими
радостными моментами, и мы сейчас присутствуем на таком грандиозном радостном моменте. Я хочу, чтобы у таких моментов было еще больше, чтобы ты хотела с ними делиться, чтобы ваша семья росла и в количественном плане, и финансовом, и духовном. Самое главное, что я хочу вам пожелать, это крепкого здоровья вам, да, вашим детям, в том числе еще и вашим родителям, потому что они такие же участники, как и вы, этого мероприятия. Внучков хотелось бы, сыночка и лапочку дочку. Хотелось бы здоровья побольше пожелать, уважать, любить друг друга. И запомнить этот день на всю жизнь. Чтобы у вас как можно меньше было ссор в паре, и счастья вам. Мы вас очень сильно любим все. Вы такие милые. Добрые, хорошие. Красивые. Такие молодцы. Праздником вас. Всегда будь такими же счастливыми, как и сегодня. Крепкого здоровья вам. Будьте всегда счастливы. Чтобы вы так же сверкали, как и сейчас. Долгих лет вам в жизни. Семейного тепла и уюта вам. Катя, тебе повезло, ты встретила очень хорошего человека. Хочу поблагодарить Никитоса за его отношение к моей сестре, нашей семье. Молодец. Хочу сказать большое спасибо за то, что вы есть в нашей жизни, в моей в частности. Желать долгой любви. Удачи вам, ребят. Будьте счастливы, любите друг друга и детей. А я хочу сказать, что вы молодые, красивые, активные. Идите вперед по жизни смело, и все у вас будет хорошо. А мы всегда рядом. Взаим любви безграничной, счастья большого-пребольшого. Пусть ваши глаза светятся всегда так же, как сегодня. Катя у нас такая нежная, чувственная. Никита, береги ее. И Никита, я тоже вижу, какой он заботливый, внимательный. Ты тоже, поддерживай его во всем. Живите долго и счастливо. Дорогая Катя, сегодня ты превратилась из любимой девушки в любимую жену. Желаю, чтобы ваша сказка никогда не заканчивалась. Любите друг друга и берегите друг друга. Я желаю, чтобы в вашем семейном очаге всегда горел огонь, чтобы сундучок ваш всегда был полон, а детишек было много. Я вас толкала на это, уговаривала, а вы сами все сделали. Молодцы, будьте счастливы, понимайте друг друга, жалейте друг друга, и ничего друг от друга не скрывайте. И если далеко вперед не забегать, то медового месяца вам прям чтобы ух. Я вас просил жениться когда еще? А вы сделали только сегодня. И слава Богу, что это произошло. Всех благ, чтобы у вас были здоровые родители, дети будущие и вы. Счастья вам, любви. Ну, самое главное, чтобы было здоровье и любовь. И, пожалуйста, берегите друг друга и цените каждый момент. И чтобы у вас было все мирно, дружно в семье. Ладно и складно. Всех благ вам, ребята, а мы поможем. Дорогие наши гости, от лица Кати и Никиты мы хотим сказать вам огромное спасибо, что сегодня пришли, разделили с нами наше счастье. Мы всех очень рады видеть, мы вас всех очень любим. Огромное спасибо выражаем нашим родителям, мамочке, папочке, мы вас очень сильно любим. Вот, этот праздник вы создали для нас. Спасибо вам огромное. Всем спасибо, дорогие гости.